Сегодня в нашем видеообзоре настоящий шедевр. Я не побоюсь этого слова и назову так вот этот вот каминный набор бронзовый, который сделан, кроме того, украинскими мастерами. Набор называется «Охота», и сделан он именно так тематически. Все в нем, все предметы посвящены охоте. Я вот отдельно вам хочу показать, вот допустим, вот эта вот щетка для углей увенчана головой северного оленя. Дальше вот эти вот щипцы увенчаны головой благородного оленя. Вот. Потом совочек для сметания тоже углей горного козла или барана. И кочерга такой вот интересной формы, увенчана головой собаки. Значит, все предметы немножко так потированы, вот, то есть не однородная окраска такая, бронза такая полированная, а вот именно в некоторых местах вот темная такая. Вот. Кроме того, все эти предметы стоят вот на таком вот, на такой подставке, которая тоже вся сделана в охотничьих мотивах. То есть лежащая вот легавая тут есть. Вот в основании этой подставки ружье, дичь там висящая, что тут еще, рожок охотничий. И все это переплетено красивым орнаментом, таким растительно-цветочным. Вот даже вот ручка. Ну, в общем, я вам подробно показал эту вещь, но думаю, кроме того, что эта вещь как бы полезная для людей, которые имеют камин, для обслуживания камина, такие вещи обычно переходят, конечно, по наследству. Это что-то из разряда эксклюзивных каких-то подарков, можно сказать, даже семейных реликвий. Вот. Такие вещи живут века в каждом доме. Вот. Я надеюсь, что вам эта вещь понравится, и среди всего многообразия сувениров, которые у нас, вы будете выбирать подарки, достойные себя и ваших близких. Спасибо.